Всем привет! Сегодня я хочу вам показать рецепт от наших бабушек, рецепт от кашля. Это самый простой и вкусный, и очень сладкий рецепт, особенно который любят дети. Нам понадобится всего лишь сахар и вода. Мы возьмем вот такой вот старенький алюминиевый ковш, добавляем сюда. Я вообще это делаю на глаз. Давайте сделаем на 6 ложек. 4, 5, 6. Смотрите, у меня получается сахар распределить по дну ковша. Вот так вот я его растрясла. И затем я добавляю сюда воды, чтобы вода была над сахаром примерно на 1 сантиметр. Смотрите, сахар остается на дне, а над сахаром как раз 1 сантиметр водички. Ставим это все на газ. Нам нужно варить эту смесь, помешивая до тех пор, пока она не начнет темнеть. Потом мы туда добавим по желанию 1 ложечку столовую меда. Если меда у вас нет, можете его не добавлять. Вот так спокойно стоим и помешиваем нашу смесь. В нашем детстве такие леденцы назывались еще петушками. Раньше были даже алюминиевые формы специальные с петушками, но у меня таких форм нет. Я буду использовать вот такой вот обычный контейнер для льда. Это из морозильной камеры холодильника. Он есть, я думаю, у каждого. Эти ячейки нам нужно смазать. Салфетку я смочила растительным маслом и сейчас промажу наши ячейки. Для палочек я буду использовать вот такие вот замечательные палочки для канапе. Я думаю, детям будет очень интересно. Сейчас наша смесь будет кипеть, будет выпариваться вода и начнет уже томиться наш сахарок. Буквально минуток 10 прошло, уже водичка выпаривается, я добавляю ложечку меда сюда и жду, опять же, пока смесь начнет темнеть. Вот сейчас она уже желтоватая, вот, нам нужно, чтобы она была чуть-чуть темненькая, но не совсем темная, чтобы не горчили леденцы. Да, конечно, тут мед при термической обработке теряет свои свойства, но тем не менее он свое дело сделает. Он будет давать привкус зато леденцам. Вода у нас практически выкипела. Видно, что сироп уже густой. Как я определяю, что водичка выпарилась или нет? Давайте с вами посмотрим. Я беру вот так вот капельку и накапаю на бумагу. Вот так. Видите, вода не отделяется. Если бы была вода, то вокруг нашей капельки начала бы мокнуть бумага. Она, видите, капля сохраняется на своем месте, значит, у нас водички здесь уже нет. Вот видите, уже чуть-чуть темнее, желтее стала смесь. Пахнет очень-очень вкусно. Не просто сахар, а еще и с медом. Ребенок как раз приболел, будем сегодня его лечить. Покажи нам свой этот. Вот, какой вышел. Всего лишь 1 смог выйти. Да, они еще остывают, но мы 1 уже вытащили. Вкусный, тебе нравится? Угу. Будешь от кашля так лечиться? Угу.